Комиссариатский мост. Следующая остановка – Яузские ворота, памятник пограничникам Отечества. Яузские ворота, памятник пограничникам Отечества. Следующая остановка – Воронцово поле, высшая школа экономики. Воронцово поле, высшая школа экономики. Следующая остановка – Казарменный переулок.
Казарменный переулок. Следующая остановка – Покровские ворота. Для вашей безопасности держитесь за поручни. Для выхода на остановке нажмите кнопку на двери. Покровские ворота. Следующая остановка – Большой Харитоньевский переулок. По требованию, для выхода необходимо заранее подать сигнал водителю нажатием кнопки на поручне. Нет, 17:40 тысяч. 45. Большой Харитоньевский переулок. По требованию. Следующая остановка – метро «Чистые пруды». Выход к метро Тургеневская и Сретенский бульвар. При выходе не забывайте свои вещи. О забытых вещах, не трогая их, сообщайте водителю. Поедова, ты сможешь нарисовать его в варенье? Ну, сегодня я помню. Там до 6 числа надо. До 6 числа не успеешь. Ты дома сможешь нарисовать сама? Не, ну, ну, ну.